Доброго дня! Нещодавно у нашому місті втретє пройшов фестиваль авторської пісні та поезії Співучі вітрила його організатори, Дніпропетровський телетеатр та Бард клуб У цьому році фестиваль отримав ім'я популярного у Дніпропетровського барда Володимира Ткача. У ньому взяли участь автори та колективи, які працюють у жанрах бард, бард-рок, фолк. Деяких з них ви сьогодні зустрінете у чарівному закулісі. Куратор фестивалю Ольга Волошина, учасники фестивалю Володимир Бучинський, Геннадій Христян, Олег Фітінгов та гость фестивалю, композитор, заслужений діяч Мистецтв України Алла Нігай. Почнемо з питання такого загального. Кілька слів про фестиваль. Хто почне? Куратор? Е, ну, я думаю, що я можу розпочати, але е, все-таки е, це вже третій фестиваль, і телевізійний театр підключився до організації е, в цьому році, оскільки до цього Володимир Бучинський це є один з ініціаторів проведення у Дніпропетровську таких фестивалів. І взагалі, е, коли він став вже. Е, Працівником телевизионного театру мы провели вечер памяти Владимира Ткача. На самом деле, вообще-то проводились фестивали. И мы как бы являемся продолжателями дела клуба авторской песни Алая Паруса, который с начала 70-х, середины 70-х годов в Днепропетровске был, работал и делал фестивали. Но потом время менялось. Пройшли изменения і цілий ряд лет, якщо не ошибаюсь, 9 лет подряд фестивалей не було. Ну, і тепер фестиваль чима мешканки Києва. Ну, ми об'єднані Дніпром. Угу. На березі Дніпра збираються талановиті люди, поети, співаки, які діляться своєю творчістю. Багато з них знають друг друга давно. Це така. Музично-поетична тусня, я б сказала. Ну, ви вражені взагалі? Я, ви знаєте, я так відпочила. Угу. По-перше, я теж пишу вірші, мені хотілося щось почитати, а мені потрібен слухач, тут був слухач. І мені пощастило, що я прочитала не два вірші, як треба було за програмою, а попросили ще й третій вірш. розумієте, просто була щаслива. Ну і познайомилася з прекрасними людьми, з Олегом Фітінговим, з Ольгою Волошиною. А сьогодні ще й згиначка й все. Я його вже люблю обожнюю і ніколи не кину. І буде від мене, мабуть, тікати, бо з такими людьми спілкування, розумієте, воно надихає. І хочеться ще ще зустрітися, тому що інакше ми не будемо писати, якщо не буде цього обміну енергієм. Ну, Звичайно, є одне дивне явище у нашій культурі 20-го, а тепер вже і 21-го століття. Його називають то авторською, хто каже бардовською піснею, фольклор інтелігенції. Вони з'явилися у середині 50-х років із своїми гітарами і з дивними піснями, де слова важніше важливого, що відбувається. в авторские песни сегодня геннадий авторская песня на мой взгляд в общем то никак не меняется то есть она как была авторская так она и остается сомневена оценка змінює. Якщо ничего там еще и авторы есть авторы есть темы вечная тема любви взаимоотношения человеческих вечная тема каких-то вечная тема человеческие, вот они, которые волнуют людей, до тех пор, пока эти темы будут волновать людей, будут появляться новые песни, mm -hmm. вот. Пан Олег, А вот кто э, уважает, что авторский рух по сути, зник уже где-то э, до 90-х, его вытеснил так называемый шансон, або что-то такое э, ну, дело в том, что шансон уже имеет корни бардовские. Вот mm -hmm. в чем дело? Вот э, э, Шарль Азнавур, это тоже и поэт, и музыкант, и композитор, и исполнитель. То, может, вы нам как-то подтвердите ваши слова. Ты укрой меня, Вот и я пришел домой, Вишня моя спелая. Вот и я пришел домой, Вишня моя спелая. Ох и сладко спится мне, Пусть метель куражится. А что будет это вспомогает, Тебе просто кажется что воет пес по мне, тебе просто кажется. Вот такая вот песня. Вам необходимо как-то особливым шином налаштовываться перед выступом? Ну, я если, знаю, если у вас много хочется... бывает концертов, я сам слушал. Нет, я нисколько не, не готовлюсь так сильно, сложно, mm -hmm. чтобы я... Ні, то в нього все зараз проще. «Співучі вітрила це не лише конкурс, фестиваль авторської пісні, але й поезії. Поняла вам буде питання, як ви визначаєте якість поезії? Ну, Почнемо з того, що я професійний редактор. Угу. Я багато років працювала редактором на першому національному каналі. І е, коли я прийшла на роботу, мені сказали, що твій головний ворог в житті це поет і композитор. Угу. Бо вони будуть е е нав'язувати свої пісні і твори. І тому я дуже так прискіпливо завжди ставилася і редагувала вірші за життя. І якось вже така є професійна, можна сказати, навичка відрізняти справжню поезію від несправжньої. Як це робиться? Ну, є якісь канони, по яким пишеться поезія, так а є ще й душа. І якщо поезія схвилювала, якщо мені хочеться або заплакати, або посміхнутися, то ще то це вже справжнє. Mm -hmm. От а, а, а якщо просто прочитала, може бути дуже грамотні вірші. Я знаю таких поетів, які багатотомники видають, але воно не чіпляє за душу, не запам'ятовується. А буває чотири е, рядочки. А хочется повторивать и повторивать, и, ну, так и выявляется, в принципе. Пан Володимир, до вас, до вас, Что есть для вас этолоном поэзии? Как вы в целом идризнятся с поэзию поэзией и Я, во-первых, как бы не задаюсь специально делить эти вещи. Mm -hmm. Я могу сказать, что я абсолютно согласен. Дело в том, что действительно то, что есть настоящей поэзии, это берет за душу, это проникает в тебя, mm -hmm. это хочется не только повторять, иногда это хочется просто сделать определенные строчки, сделать своим девизом, mm -hmm. может быть так. Ну и, к сожалению, я согласен, что действительно очень много сейчас выпускается поэтической макулатуры, что ли, можно сказать, <как> наверное, таким образом. Пан Олег, а давайте передам mm -hmm. гитару майстру. Майстру, прошу. Майстру Песни. Это звучит, конечно, очень приятно, но несколько не совсем так. Он у самый скромный. Но я спою свою одну из последних песен, которая называется «Прогулка по Днепропетровску». Mm -hmm. Дождя старинный перезвон, Стучат по козырьку сырые ноты, Их спеть пока нельзя, И октября наклон сливает звук в души пустые гроты. Умытый город спит, качаясь на волнах, До Днепропетровской вечной колыбели. А осень промолчит, Что здесь, на трех холмах, Встречались и покруче параллели. Я знаю, что нельзя жить прошлым и дождем Бродить проспектом прошлого столетия Где фонари, друзья, нашепчут мне о том Что не сломаю лет ушедших клеть я А монастырский мост качается в потемах Молчит угрюмый памятник поэту Я в акварельный холст, уснувший на волнах На счастье брошу мелкую монету Последний звук упал, скатившись с октября, седая нота будущего блюза, заснувший карнавал, прогулки не дождя, на улице вождя, напротив тюза. Умытый город спит, качаясь на волнах До Днепропетровской вечной колыбели А город промолчит, что здесь на трех холмах Сплетались и покруче параллели Вся наша географія mm -hmm. тут була Може, приченавчані. В общем-то, у нас э, я так, очень сказать, люблю да. этот город. Можливо, Алі не усе зрозуміло з цієї пісні, але настрій ви почули. Так знаєте, you know, я дуже люблю Дніпропетровськ. Ви знаєте, я я де монастирський на у своїх колег. <гум> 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 Наступне питання до вас буде Геннадій. Ви як ви вважаєте? Художник взагалі, співак, він повинен бути із своїм народом або поза ним. От дивіться, що говорить про себе Вероніка Доліна. Я убіжденний не поклонник ширпотреба ні в чому. І в судьбі теж не вийшло об'єднатися широкої маси. Я легкий нонконформіст, ні то, щоб. Перпендикулярщик, но, но к общей лыжне хожу по касательной. Как вы ходите? к общей Знаете, лыжне? Очень, очень сложная, витиватая фраза. На мой взгляд, ну, художник, художник он не может быть не вне народа. Это, то есть художник это человек, который э, пишет то, что видит, да. То есть э, как у Акуджавы, да. Каждый да, пишет то, что, то, что он то, слышит. То, что слышит, да, видит, да. И то, что ему нравится. А вот же вопрос другой: нравится ли это народу Uh -huh. Вот это уже дело вот, наверное, вот. А такое. это важливо? И когда это совпадает, а, когда получается это совпадает да, получается, наверное, это не и шедевр. Просто шедевр может проявляться, когда, ну как оно, если если шедевр увидит народ, ему понравится, да, то есть он тогда становится шедевром. А если, uh -huh. допустим, а если оценят, народ ну, народ так. его не <laughs> увидит, это шедевр. Услышали, да. Он, ну это будет просто, ну я не знаю, так сказать. Если этот шедевр будет висеть, допустим, у кого-то в спальне. Вот. А народ, так сказать, этого не увидит. Никто не будет знать, что этот шедевр существует, ну, и что я... это действительно шедевр. Что такое, по-моему, искусство? Это попытка передать свои эмоции авторам, авторам передать свои эмоции людям. А насколько это у него получится, насколько он... Чем, чем более он откровенен, чем больше он откровенен, тем больше это доходит до людей. Mm -hmm. Наверное так. Понял, а как вы ставитесь до... Того, щоб вас знали. Треба вас показувати. Сказали. Я кажу не тільки про себе, я кажу про всіх поетів. Дуже скромні mm. бувають поети, талимові, скромні вони не показують своїх творів. Ми їх не знаємо, ми їх не рекламуємо. У нас поезії в ефірі дуже мало. І я з Це цього приводу написала коротенький такий гімн поетам. Mm -hmm. e, Пішіте стихи поети. Мечтайте со мной, дружите и радостью наполняйте стихи свои и поэмы. Я так вас люблю за это. И наши канаты, нити свяжите и выходите на сцену, друзья, на сцену. И пусть вас услышат люди и песни взлетят красиво. Поэзия есть и будет, и в этом-то наша сила. Мы ангелы, нас послали взорвать это царство лжи божественными словами. Поэты изменят жизнь. Панули. И все-таки для вас цитата. Виктор Байрак на питание, что хотел бы быть больше известным, отповел, нельзя нравиться всем, нельзя со всеми разговаривать на одном языке, у меня есть своя аудитория, и мы с ней понимаем друг друга. Як вы абсолютно ставите? верно, абсолютно точно. А еще по этому поводу, знаете, говорят, вот получил заслуженного, получил народного. А вот представьте, э, исполнитель, певец, да, в Италии, например, вот как он, как вот народный артист Италии. Mm -hmm. Ну это же смешно. Ну, есть популярные. Да, если ты популярен, есть народность. Вот в своем даже кругу. Это уже популярно. У нас Верка Сердючка, народная артистка Украины. Ну, прошу Но казати, як нам видають, як нам дають вже звання? народна. Ну Верка не стрічка, поплавський народний артист України. Ой, Не будемо <śurai> про, про <сподарю> просто, не, не будемо <śurai> про Лучше бути популярним в своєму кругу. Пан Пав... Геннадій, раніше Бардівська пісня перебувала в опозиції до режиму. Сьогодні Бардівська пісня здатна бути альтернативою пропаганді нинішнього режиму. И как я уже говорил, в принципе, какое-то определенное выражение чувств и мыслей. Если эта мысль не совпадает с правящим, допустим, каким-то официальным, официальным мнением, оно, в общем-то, рано или поздно становится как бы в оппозицию. Если совпадает, то тогда оппозиции нет. Здесь же нет такого тут, ну, вот. Есть смелые авторы. Взагалить. А это есть откровение? Это когда человек а не боится прогнуть проступателиться и то свою выгоду. <с и> это, это, уже да. Да. это уже другой вопрос. Либо, либо ты делаешь что-то, так сказать, за деньги, да? понимая то, что вот говорил Байрон. Да, да? На заказ. Да, на заказ, на заказ. ожидая, ожидая там какого-то определенного отклика, Либо ты просто говоришь то, что думаешь. Вот пропаганда как раз ⁇ это то, что на заказ. Потому что есть заказчик там, да, где-то. Да, Это да, пропаганда, да, да, да. потому что есть определенные мысли, и которые нужно... А какая может быть политика вообще в культуре? Объясните. Ну, в культуре не может быть, но э, оно есть. Как а... говорил, я прошу прощения, да. как говорил тот же самый Байрак в своей песне, да, то есть, э, по земле гуляет диалектика, сколько душ невинных погубила. Полюбишь, Маруселька, электрика, пока его током не убила. Ну, тогда вам гитару. Тогда тебе гитару, Раз уж пошла ирония, я вспомнил давнюю песню еще студенческих времен. Вот тоже была такая же жаркая погода весной. Ну, вот как-то так. Весенний пляж, и ты лежишь на песке. Напротив я сижу в протертом одиноком носке. Второй ты бросила вчера из окна. Весна, весна, весна. Три жучки рядом вдруг затеяли спор. Кого полюбит до по кличке Босфор. Босфору проще, а хозяйка одна. Весна, жара, одна. Вот это в колоду по трибу сбегут муравьи, Переползая бесконечные ноги твои, Я угощу их из бутылки вина. Весна, жара, опять а Вот Da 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 Могут все песни те же, есть пропаганда. Вот нехай будет пропаганда доброго настрою, весны. Ну, так да. за такую пропаганду можно. Да, да. Во Вообще авторы, no, которые no. серьезные, но, на мой взгляд, они действительно говорят каких-то вечных темах. Это вечная вечная тема любви, да отношений, поиски себя в этом мире. Поэтому вот у нас потому и оставались, Акуджава, остались в истории Высоцкий. Висбар, то есть там какие-то действительно нотки душевные, духовные. И поэтому оно потом остается угу. в памяти и исполняется, потому что хочется на эту тему. Пан Геннадий, вы и давно працюете бардом. Барда это, на мой взгляд, не профессия, это хобби. Это состояние души. души. А, добре, існує думка, що барт, який виступає не в колі близьких друзів, а на сцені за гроші, не має права бути дилетантом. Чи немає тут небезпеки перейти, так сказати, в сферу обслуговування? Як ви вважаєте? Це нормально. Якщо хтось запрошує виконавця і він дійсно працює гарно, що йому за це можуть виплатити якісь гроші. Але mm. це коло, яке сидить, це взагалі такі. серебряники, мы сбираемся uh, А можно, можно было бы и даты гроши э, за такие песни. Так как кто ж даст? Так Все кто ж... Скажут, хай кто издаст? Ну на хай кто ж дайте, ж ж ваш майданчик. На а, мы же на кто а мы уже надали. А мы надали, у нас проходят концерты с кельтами. как, правила, как да. правило, бардовские собрания, бардовские фестивали – это дело рук энтузиастов. Бардівську пісню ще називають фольклором інтелігенції. Скажіть, чи не втрачає вона сьогодні своє живільне середовище? Е, ну, є, є перспективи української бардівської пісні? Я не чула ну, Я чула тоді... рок музику українську mm -hmm. гарну, дуже. А чула популярну українську пісню, але україномовних бардів я не знаю. Хоча такі є, вони є на заході. Ви ж самі казали, що пам'ятник Тарасу Шевченку. Так, Я коли в 93-му році mm -hmm. я була в Вашингтоні, там у центрі міста стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, і на ньому написано англійською мовою «Bard of Ukraine», тобто Кобзар, бард поет. Це слова-синоніми. Mm -hmm. І ви знаєте, я хочу до чого підвести. Я взагалі сама теж я пишу вірші і музику, але до 200-річчя Шевченка я написала пісню, яку б хотіла показати, тому що геніальність поета в тому, що навіть сьогодні його вірші актуальні як ніколи. І я коли шукала вірш, щоб написати пісню до 200-річчя поета. Я раптом відчула, що він написав про мене про сьогоднішній день. Ну що ж, дякую усім бити. за цікаву бесіду. Mm -hmm. Хочу побажати вам успіхів і нових пісень. А наш імпровізований концерт мені здається завершить пані Алла. Дякую з радістю. Есть на свете доля, а кто и знает. Есть на свете воля, а кто и имеет.